Молодая женщина, Арина Морозова, с душой, израненной одиночеством сиротства и недавней жестокой бедой, нашла своеобразное убежище в глухой деревушке Березовка, затерянной среди бескрайних вологодских лесов. Здесь, вдали от городского шума и опасных теней прошлого, она пыталась залечить душевные раны и обрести хоть крупицу спокойствия. Но даже в самой глубокой глуши судьба умеет настигать. В один из суровых февральских вечеров, когда снежная буря неистовствовала за окном, превращая мир в слепое, ревущее царство льда и снега, в ее дверь постучал человек. Едва живой от пронизывающего холода, словно вырванный из цепких лап зимы, он держался на ногах чудом. Его лицо, отмеченное глубокими шрамами, казалось маской боли и отчаяния. Арина, не раздумывая, впустила его. Утром, когда первый робкий свет нового дня едва коснулся заснеженных околиц деревни, Арина была поражена, обнаружив, что принес с собой этот незваный гость, кроме замерзшего до костей тела и тусклого взгляда. Зимний лес застыл в леденящем молчании. Тишина, пронизанная пронизывающим морозом, стояла в воздухе, натянутая, как тугая струна-смычка перед первой нотой. Каждый вдох обжигал легкие, превращаясь в белое облачко пара, тут же исчезающее в морозной дымке. Андрей Викторович Громов тяжело продвигался сквозь снежные заносы. Каждый шаг требовал колоссальных усилий, словно его ноги сковывали тяжелые, невидимые цепи, уходящие куда-то глубоко в снег. Вологодская тайга, столь знакомая ему за долгие годы уединенной жизни, сегодня встречала своего давнего жителя с небывалой жестокостью. 15 лет эти леса были его прибежищем, местом, где он искал забвения и покоя, но сейчас они превратились в опасный лабиринт, где каждый неверный поворот, каждый споткнувшийся шаг мог обернуться гибелью от холода или от рук преследователей. Позади, в слепящей белизне снежного покрова, тянулись следы, глубокие, неровные борозды, оставленные его измученным телом. Андрей Викторович знал, что по этим следам, как гончие по следу зверя, неотвратимо идут те, для кого человеческая жизнь не имеет ни малейшей ценности. Они не остановятся, пока не найдут его. «Еще немного, еще хоть полкилометра», шептали его потрескавшиеся от мороза губы, и слова тут же превращались в облачки пара, растворяясь в морозном воздухе, словно безмолвная мольба, не предназначенная ни для чьих ушей, кроме, возможно, равнодушного зимнего неба. В голове билась одна мысль, становящаяся яснее с каждым преодоленным метром, с каждой новой вспышкой боли в натруженных мышцах. Его спас старый ход. Тот самый, который он сам вырыл в дальнем углу погреба своей лесной избушки много лет назад. Тогда он готовил его не для спасения от двуногих хищников, от разгула стихии, от весенних паводков, которые дважды за эти годы подбирались угрожающе близко к его скромному порогу. Кто мог предположить, что однажды этот узкий, словно звериная нора, лаз, станет не защитой от воды, а его единственным путем к выживанию, шансом ускользнуть от смерти, пришедшей в человеческом обличье? Перед глазами снова, с пугающей ясностью, встало лицо юноши. Искаженное болью, запекшейся кровью на разбитых губах, оно было последним, что он видел перед тем, как началась пытка. Какие-то головорезы притащили его в избушку Андрея Викторовича прошлой ночью. Они ворвались без стука, без предупреждения, швырнули несчастного юношу на пол, как мешок с мусором. Они требовали информации о спрятанных документах, каких-то бумагах, имеющих, по их словам, огромную ценность. Андрей Викторович понятия не имел, о чем идет речь. Его жизнь здесь, в глуши, была предельно проста и далека от любых ценных бумаг. Он выращивал себе еду, охотился, чинил избушку, вырезал фигурки из дерева, вот и все его богатство, вот и весь его мир. Но когда один из них, широкоплечий, с безжалостными глазами, упомянул старый клен в роще, что-то внутри оборвалось. Тот самый клен. Под его могучими, узловатыми корнями он неделю назад случайно нашел странный металлический контейнер. Из простого любопытства он открыл его. Внутри оказались деньги, довольно большая сумма, и какие-то бумаги. Запечатанные конверты, папки, исписанные цифрами и незнакомыми фамилиями. Он тогда не стал разбираться, не захотел вникать. Лес хранит множество секретов, множество историй, спрятанных под покровом мха и корней. И это, решил Андрей Викторович, не его дело. Чужие тайны не касались его уединенной жизни.
Он просто закопал контейнер обратно, стараясь не запоминать место слишком хорошо. Юноша не выдержал пыток. Он кричал, молил о пощаде, а потом утих. Просто утих, запрокинув голову со стекленеющими глазами, в которых застыл немой укор миру, несправедливости, боли. После этого они, поняв, что больше ничего не вытянут из жертвы, взялись за Андрея Викторовича. Избивали методично, сознанием дела, требуя выдать тайник. Когда им надоело, когда они решили, что выбили из него все, что можно, и отправились проверить клен, чтобы убедиться, что он не врет, Андрей Викторович сумел использовать единственный шанс проползти через потайной ход. Ноздри еще помнили удушливый, сырой запах земли, когда он протискивался, словно огромный, неуклюжий червь, оставляя на глинистых стенках узкого лаза клочья своего старого, пропахшего дымом тулупа. Андрей Викторович вынырнул из воспоминаний, когда ноги внезапно ослабли, отказываясь подчиняться, и он рухнул в снег. Мороз тут же впился в лицо тысячами невидимых, острых игл, обжигая кожу. Снег под щекой был не белым, не чистым, а розоватым. Кровь из рассеченной брови смешивалась с кристаллами льда, прилипая к коже. «Нужно вставать», — мелькнуло в сознании. «Замерзнешь. Замерзнешь, и все эти километры, вся эта боль, все старания будут напрасны. Они найдут тебя окоченевшим». 15 лет назад Андрей Викторович был совсем другим человеком. Не изможденным отшельником с лицом, обезображенным шрамами, а успешным, подающим надежды инженером-конструктором. Кандидат технических наук, автор нескольких изобретений, запатентованных и используемых на практике. Сотрудник закрытого предприятия, работавшего на оборону страны, где каждый шаг был регламентирован, а каждый документ имел гриф секретности. Чистые, гулкие коридоры. Белые халаты сотрудников. Синие печати на чертежах. У него была понятная, предсказуемая жизнь, выверенная, как схема электрической цепи. У него была жена, любимая Вера, и маленькая дочь, обожаемая Арина. Он считал свою жизнь прочной, незыблемой. А потом в один миг все рухнуло. Вера исчезла. Просто исчезла, забрав 10-летнюю Арину. Ни записки, ни объяснений, ни одного слова. Только пустота в когда-то полном смеха и детского говора квартире и зияющая дыра в груди, словно кто-то вырвал оттуда сердце, оставив лишь кровоточащую рану. Он искал их. Искал повсюду, через знакомых, друзей, бывших коллег, через официальные запросы в правоохранительные органы. Они словно испарились. Ни единого следа. Позже старая соседка, причитая, проговорилась. Видела его жену с каким-то мужчиной. Она назвала его дядей Борисом. Они грузили вещи в черную машину. Уехали в сторону вокзала. Арина. Его маленькая девочка. Смешливая, любопытная, с особенной родинкой на правом запястье в форме кленового листа. Такая же была у него самого, чуть выше, и у его отца фамильная метка рода Громовых, передающаяся из поколения в поколение. Как она плакала, когда он уезжал в командировки, цепляясь за его ноги, и как радовалась его возвращению с детскими книжками и деревянными зверушками, которые он вырезал сам, чтобы скоротать долгие вечера вдали от семьи, заглушить тоску по дому. Потеряв их, он потерял себя. Словно кто-то выключил свет внутри, оставив лишь непроглядную тьму. Он нашел в себе силы уйти с предприятия, не объясняя причин, просто подал заявление. Уволился, продал квартиру, все, что связывало его с прежней жизнью. И уехал. Уехал туда, где никто не задаст лишних вопросов. На вопросы, на которые у него не было ответов. В глушь, в тайгу, в избушку, построенную для охотников и лесорубов. Андрей Викторович с трудом поднялся на ноги. Каждое движение отзывалось болью. Снег скрипел под подошвами, словно жалуясь на вторжение человека в царство зимы. Мороз сковывал грудь, затрудняя каждый вдох, делая его мелким и поверхностным. Лес, казалось, сговорился с преследователями, удерживая беглеца в своих ледяных объятиях, не давая ему вырваться. За годы жизни вдали от людей, в полном единении с природой, Андрей Викторович научился понимать ее.
Понимать. Как понимают старого, верного друга, с которым прожили долгую и непростую жизнь. Он чувствовал приближение грозы за часы до первых раскатов грома, ощущая напряжение в воздухе, слыша, как меняется шум ветра. По насыщенности запаха хвои определял силу ветра. Слышал, как растет трава весной, тихий, едва уловимый шорох пробуждающейся жизни, шепот прорастающих стеблей. Но сейчас ему было не до этого. Сквозь пелену усталости, боли и нарастающего оцепенения от холода он уловил нечто, заставившее его обмякшее от напряжения сердце биться быстрее. Тонкий, почти неуловимый аромат дыма. Не гар лесного пожара, не едкий запах костра туристов, а именно домашний дым от березовых поленьев в истопленной печи. Запах тепла, жилья, человеческого присутствия. И еще что-то. Едва уловимый аромат выпечки. Нет, скорее пирогов, терпких, с какой-то особенной, пряной ноткой, которую он не мог разгадать, но которая вызывала приступ давно забытого голода и глубокой тоски по дому. Собрав последние силы, буквально выдавливая каждый шаг из себя, Андрей Викторович побрел на этот запах, как моряк, потерявший ориентиры в шторме, идет на слабый свет далекого маяка, обещающего спасение. Преследователи, если они еще шли по его следу, теперь казались меньшей угрозой, чем всесильный мороз, сковывающий движение, затуманивающий разум и грозящий превратить его в еще один заснеженный сугроб. Сколько он шел, час, два, а может быть, целую вечность, Андрей Викторович не мог сказать. Время перестало существовать. Сугробы сменялись оврагами, припорошенными снегом и потому вдвойне опасными. Деревья расступались, открывая новые и новые просторы, укрытые девственно чистым снежным покровом, по которому никто до него не ступал. И когда сквозь полуприкрытые веки, сквозь пелену усталости и слез, он заметил далекий, теплый огонек, мелькнувший между стволами старых елей, сердце его ёкнуло. Деревня. Или хутор. Одинокий дом в глуши леса, где кто-то живет. Снег теперь казался не просто белым холстом зимы, а бесконечной, бездонной пропастью, в которую он погружался с каждым шагом все глубже, все неотвратимее. Ноги отказывались служить, подкашивались. Руки потеряли чувствительность, стали как деревянные, верный, пугающий признак обморожения. В голове пульсировала одна лишь мысль – дойти, выжить, не сдаться. Добраться до этого огонька. Он почти доплыл до него, словно обессилевший пловец, боровшийся с волнами до спасительного, желанного берега. Последние метры преодолевал на четвереньках, как детеныш, впервые покинувший теплое логово, неловко и неуклюже. Перед глазами плясали цветные пятна. Сознание мутилось, грозя окончательно погаснуть. Дом оказался старым, но удивительно крепким. Сруб, почерневший от времени, с высоким крыльцом и ставнями, украшенными простой, но изящной резьбой. В окне теплый, манящий свет, обещание жизни, человеческого тепла. Из последних сил, собрав воедино остатки воли и выносливости, Андрей Викторович поднялся на высокое крыльцо, привалившись к двери, издал глухой, слабый стук. Звук получился таким негромким, что он вдруг испугался, что его не услышат в ревущей метели. Тогда он повернулся к окну, к этому спасительному квадрату света, и забарабанил в стекло негнущимися, окоченевшими пальцами. За стеклом мелькнул женский силуэт, легкий, словно тень от пламени свечи. На мгновение в узком просвете между занавесками показалось лицо молодое, с распахнутыми от испуга глазами. Дверь открылась так неожиданно, так резко, что Андрей Викторович, всем весом опиравшийся на нее, чуть не упал внутрь. Волна тепла, густой аромат печного жара и той самой неуловимой выпечки ударили в лицо, ослепляя и дезориентируя сильнее, чем лесной буран, от которого он только что спасся. Женщина что-то спрашивала. Голос ее доносился словно издалека, сквозь вату, заполнившую уши. Она помогала ему войти, придерживала под руку, не давая упасть. Андрей Викторович пытался ответить, но язык не слушался, не повиновался. И когда он, наконец, смог сфокусировать взгляд на лице своей спасительницы, что-то дрогнуло внутри. Что-то бесконечно знакомое было в этих чертах, в изгибе бровей, в линии скул, в разрезе глаз. Что-то, что он искал 15 долгих лет.
А потом сознание милосердно отключилось, даруя измученному телу и истерзанной душе временное забвение. Спасительный провал в темноту. Николай Степанович, ну что же вы опять вредничаете? Нельзя так. Это для вашего же блага. Арина Морозова осторожно поправила подушку под головой пожилого мужчины, который лежал на больничной койке. Лекарства принимать надо, по часам. А то, как поправляться будете? Вы же сильный, волевой человек. Старик, исхудавший, бледный, с глазами, потускневшими от бессонницы, кажется, от равнодушия всего мира, упрямо отворачивался от протянутого стакана с таблетками и водой. Не буду. Зачем мне? Все равно никому не нужен. Абуза одна. Умру, и дело с концом. Всем только легче станет. Арина присела на край кровати, не обращая внимания на косые, поспешные взгляды старшей медсестры Анны Павловны, которая проходила мимо. Она никогда не торопилась, когда речь шла о пациентах, особенно таких одиноких, брошенных, забытых всеми, кроме казенной медицины с ее скудными возможностями, вечной нехваткой персонала и переполненными палатами. Она видела в их глазах свою собственную, когда-то такую же бездонную, тоску. А вот и неправда, Николай Степанович. Не легче. Мне, например, не будет легче. Вы мне нужны. Она накрыла его морщинистую, слабую руку своей, на мгновение почувствовав пульс, такой медленный и неровный. И знаете что? Я вам кое-что принесла. Как и обещала. Глаза старика подозрительно сощурились, но в них уже мелькнул искорка интереса. Что еще за новости? Арина извлекла из своей потрепанной сумки пластиковый контейнер, от которого исходил аромат домашней выпечки, густой, теплый, обещающий уют. Пирожки с капустой. По рецепту моей бабушки. Она улыбнулась. Она такие вкусные делала, особенно когда капуста свежая, осенняя, хрустящая. С тмином и лучком. Это была маленькая, невинная ложь. У Арины не было бабушки, которая бы пекла пироги. Ее детство прошло в казенных стенах детского дома. Но там была повариха, тетя Нюра. Добрая, полная женщина с вечно теплыми, пахнущими мукой руками. Именно тетя Нюра научила ее печь пироги и с капустой, и с картошкой, и с яблоками. И варить борщ. Именно ее рецептами она теперь делилась с пациентами, выдавая их за семейные, чтобы хоть немного придать их жизни тепла и уюта, которого так не хватало в этих стенах. «Давай сюда свои пилюли», – неожиданно буркнул старик, но глаза его уже заблестели, предвкушая угощение. «И этими, как их, пирожками. Неси». Улыбнулась Арина. «Да, ими тоже не обижу. Хватит и таблеток, и пирожков. Арина, ты опять со своими гостинцами?» Ольга, молоденькая медсестра с добрым лицом и вечно взъерошенными светлыми волосами, перехватила ее в коридоре отделения, когда Арина неслась к следующему пациенту. Анна Павловна ворчала. «Говорит, что ты снова переходишь границы дозволенного. Не то, что врачом себя возомнила, диагнозы обсуждаешь, процедуры назначаешь». Она так и сказала, Морозова совсем распоясалась. Арина улыбнулась. Старшая медсестра Анна Павловна действительно часто ее отчитывала, делая это громко и при всех, но без особого зла, скорее из принципа. Любое отклонение от строгих правил и инструкций неизбежно вызывало ее протест и ее внутреннее возмущение. «Я никого не лечу, Аленька, ты же знаешь. Просто разговариваю». Иногда именно этого людям не хватает больше, чем лекарств. Простого человеческого участия, готовности выслушать. Особенно таким, как Николай Степанович. Боевой офицер, орденоносец, прошедший войну, а теперь просто старик, которого родная дочь не навещает годами. Сердце от такого болит гораздо сильнее, чем от стенокардии или гипертонии. «Эх, Ариша», — Ольга вздохнула, качая головой. «Золотое у тебя сердце. Только побереги его. Не всякий твою доброту оценит.
Не все Николая Степановича в жизни встречаются. Есть и совсем другие люди. «Уж мне ли этого не знать», – подумала Арина, вспоминая совсем другие лица, совсем другие истории. Но вслух только кивнула, пожала плечами и попрощалась, поспешив дальше по коридору отделения. Рабочий день подходил к концу. За окном медицинского центра уже сгущались зимние сумерки. Вечерняя электричка, дребезжа на стыках рельсов, увозила Арину прочь от уездного города, где находился медицинский центр. Пейзаж за окном менялся, как страницы старой, немного грустной книги. Сначала пригород с его хаотичной застройкой, ветхими дачами и недостроенными коттеджами. Потом поле, укрытые бескрайним снежным одеялом, тянущиеся до самого горизонта. Перелёски, похожие на острокрылых птиц, присевших отдохнуть. И, наконец, настоящий лес, темный, древний, молчаливый. Тайга. Арина прижалась лбом к холодному стеклу, чувствуя, как холод проникает сквозь тонкую перегородку вагона. В вагоне было немноголюдно. В такую глушь, да еще зимой, мало кто ездил. Только в конце вагона, у самого тамбура, собралась компания мужчин. Они о чем-то негромко переговаривались, изредка прерывая разговор резким смешком. От их приглушенных голосов и настороженных, быстрых взглядов ей становилось не по себе. Что-то в них было напряженное, скрытное, опасное. Один из них, высокий, широкоплечий, с короткой стрижкой и жестким лицом, то и дело оглядывался, окидывая взглядом немногочисленных пассажиров. Их взгляды встретились, и Арина поспешно отвернулась, делая вид, что увлечена видом за окном. Что-то хищное мелькнуло в глазах незнакомца, словно блеск остро заточенного ножа в темноте. Тревога, ставшая ее постоянной спутницей за последние месяцы, вновь всколыхнулась внутри, поднимаясь из самых глубин души. Арина невольно, машинально потянулась к правому запястью, где под рукавом свитера пряталась родинка. Странная, но бесконечно милая сердцу особенность, перешедшая к ней по наследству. Отец часто называл ее «моя кленовая девочка», и это прозвище согревало даже в самые холодные и одинокие дни. Впрочем, все, что было связано с отцом, согревало и спустя 20 лет после их внезапной разлуки. Андрей Викторович Громов, высокий, с чуть сутулой спиной человека, привыкшего склоняться над чертежами, с мягкой, иногда смущенной улыбкой и вечно испачканными грифелем карандашей пальцами. Он умел объяснять самые сложные вещи простыми словами, словно раскладывал мозаику из звуков и образов. И книги. В их доме всегда было много книг. Отец читал ей перед сном, и в его голосе, низком и теплом, рождались целые миры, населенные сказочными героями и отважными путешественниками. А потом появился дядя Борис. Импозантный мужчина в дорогом костюме, с остальным перстнем на мизинце, пахнущий дорогим одеколоном и сигарами. Он дарил маме украшения, привозил коробки конфет и возил их в ресторан «Центральный». Там играл оркестр, и официанты носили бабочки. Мама изменилась. Стала часто смеяться, курить длинные сигареты в мундштуке, ярко краситься и задерживаться допоздна, говоря, что ходила к подруге. А потом в один вечер просто сказала: «Доченька, собирайся. Быстро. Мы уезжаем с дядей Борисом. У нас будет новая жизнь, совсем другая. Красивая. Такая, какой я всегда мечтала». Арина до сих пор помнила тот день до мельчайших подробностей, как тряслись руки, когда она складывала в рюкзачок самых любимых плюшевых зверей и книжки, которые ей читал папа. Как выронила чашку с какао, когда мама торопила: «Быстрее, Арина, быстрее, папа скоро вернется с работы». Холодные, равнодушные пальцы мамы, вытиравшие слезы со щек, и мучительное, страшное понимание, что никогда больше не увидит отца. Никогда. Самое обидное, что новая жизнь оказалась совсем не такой, как обещала мама. Не красивая, а тесная. Однокомнатная квартира на окраине незнакомого города, тесная, душная и прокуренная. Дядя Борис, быстро потерявший интерес к своей новой семье, возвращался домой все позже и пьянее, скандалил. Мать, поначалу еще пытавшаяся наладить отношения, а потом просто сдавшаяся, потухшая, потерявшая всякий интерес к жизни.
И 10-летняя девочка, которой приходилось самой готовить, стирать, делать уроки, заботиться о себе без чьей-либо помощи, чувствуя себя абсолютно одинокой и покинутой в этом чужом городе. Всего через 2 года мама заболела. Сначала это был просто кашель, который она глушила сигаретами и дешевыми микстурами. Потом постоянная слабость, а затем больница, капельницы, удушливый запах лекарств и страшный диагноз – рак легких, последняя стадия. Она умерла, так и не сказав, где искать отца. Может, боялась его гнева, может, стыдилась своего выбора. А дядя Борис, недолго побыв вдовцом и не желая связываться с чужим ребенком, отвез Арину в детский дом. Социальные службы пытались разыскать Андрея Викторовича, но он словно растворился в воздухе. Квартиру продал, с работы уволился. Никаких следов. Ни одной зацепки. Конечная, Березовка. Прибываем. Выходим. Громкий голос кондуктора вернул Арину в реальность, вырвав из водоворота горьких воспоминаний. Она поспешно схватила свою потертую сумку и направилась к выходу, стараясь не встречаться взглядом с подозрительными попутчиками. Они тоже собирались выходить, и от этого внутри все сжалось в тугой комок. Только бы не Валерий, стучало в висках, как набат. Только бы не его подельники. Не здесь. За окном деревенского дома давно стемнело, окутав мир плотным, непроницаемым покровом ночи. Метель, начавшаяся еще днем, к вечеру разыгралась не на шутку. Ветер швырял в стекла пригоршни колючего, сухого снега с такой силой, что казалось, они вот-вот разобьются. Он выл в печной трубе, завывал в щелях старых ставней и раскачивал старую, узловатую яблоню в палисаднике, пригибая ее к земле. Арина, подложив большое, сухое полено в жаркую печь, вернулась к столу, где ее ждало тесто для пирогов, пышное, живое, дышащее. Месила она его с особым чувством, каждым движением отточенным годами практики. Ржаная мука грубого помола, ароматная закваска, щепотка тмина, ложка меда. Рецепт Зинаиды Николаевны был прост, как все гениальное, но требовал терпения, любви и полного погружения в процесс. Дом, в котором она теперь жила, принадлежал именно ей, Зинаиде Николаевне Ясной. Бывшей старшей медсестре терапевтического отделения, мудрой и доброй женщине, ставшей для Арины больше, чем просто пациенткой. В каком-то смысле больше, чем наставницей, больше, чем матерью, которой ей так не хватало всю жизнь. Как часто бывает в жизни, их свела беда. Тяжелый сердечный приступ Зинаиды Николаевны совпал с самым страшным, самым тяжелым периодом в жизни Арины, когда она фактически стала пленницей в собственной, с таким трудом доставшейся ей квартире. Не будь этой встречи, этой невидимой, но прочной нити, протянутой между двумя одинокими душами, неизвестно, чем бы все закончилось для Арины. Пока тесто подходило в теплой, уютной кухне, Арина прибралась в доме. Несмотря на то, что здесь было всего 4 комнаты: кухня, большая горница, спальня и маленькая кладовка, каждая требовала внимания и заботы. Дом дышал историей. Старинная, массивная мебель, сделанная на совесть. Пожелтевшие от времени фотографии на стенах в простых деревянных рамках. Потертые, но все еще хранящие тепло рук коврики ручной работы на полу. Все в этом доме говорило о том, что здесь жили поколения людей. Людей, любивших друг друга и это место. После побега из города, из своей квартиры-тюрьмы, Березовка стала для нее островком покоя, настоящим прибежищем. Здесь не нужно было бояться каждого шороха за дверью, каждого скрипа половиц, каждого телефонного звонка. Здесь она впервые за долгое время спала спокойно, без тревожных снов, без внезапных пробуждений от липкого страха. И все-таки иногда воспоминания возвращались. Накатывали волной, особенно в такие вечера, когда ветер выл за окном, напоминая о том, что мир огромен, не всегда справедлив и не всегда добр. Медицинский колледж, общежитие, первая работа в медицинском центре. Это было время надежд, планов на будущее. Получение квартиры, как сироте, стало настоящим, долгожданным праздником. Пусть маленькая однушка в старой 5-этажке без лифта, на 5-м этаже, но своя. Собственная крыша над головой, за которую никто не потребует плату, никто не выставит на улицу.
С тех пор Арина боялась даже гвоздь вбить в стену без разрешения, настолько ценила эту независимость, эту крохотную крепость. Она обустраивала квартиру с любовью, экономя на всем, отказывая себе во многом. Занавески шила сама из старых простыней. Кресло нашла на барахолке и перетянула новой тканью. Соседи, узнав о новоселье, подарили ей большой фикус в горшке, и он вымахал почти до потолка, словно радуясь вместе с хозяйкой новому дому, новой жизни. А потом появилась та женщина, Клара Игнатьевна. С ее вкрадчивым голосом, историями о непростом прошлом, о потерях, о трогательной беспомощностью и невыносимой усталости во взгляде. И сын Валерий высокий, крепкий, с большими, грубыми руками, которые Арина поначалу считала руками трудяги, а потом узнала, насколько они могут быть жестоки. Арина вздрогнула, когда тесто под ее руками издало характерный звук, пышное, налившееся воздухом, оно требовало внимания. Пора раскатывать и формировать пироги. С усилием отогнав мрачные, давящие мысли, она принялась за работу. Запах тмина и ржаной муки постепенно вытеснял тревогу, возвращая ее в настоящее, в уют и тепло кухни. Пироги получились на славу, румяные, с хрустящей корочкой, пышущие жаром и источающие такой аромат, что, казалось, даже сытый проголодается. Она уложила их на большое деревянное блюдо, улыбаясь своему маленькому кулинарному триумфу. Вот папа бы удивился, как его дочка научилась печь, мелькнула мысль, и за ней привычная, горькая грусть. Где он сейчас? Жив ли? Помнит ли о ней, своей кленовой девочке? Хотя отец всегда был с ней, в ее поступках, в ее отношении к людям, в том, как она смотрела на мир. Арина, у каждого человека есть что-то светлое внутри. Искорка добра, которая не гаснет, даже если ее пытаются затоптать. Просто иногда это трудно разглядеть под грязью и болью, говорил он, и даже после всего пережитого она не разучилась верить в это. Ее размышления, ее тихий диалог с прошлым прервал резкий, нетерпеливый стук. Не в дверь, а в окно. Сердце подпрыгнуло и замерло. Испуганно вглядываясь в темноту за стеклом, пытаясь разглядеть что-то сквозь метель, Арина увидела смутный силуэт человека. Валерий. Холодок пробежал по спине, сковывая движение. В памяти всплыли его слова, сказанные с ледяной яростью: «Ты от меня никуда не денешься. Спрячешься. Я тебя из-под земли достану». Стук повторился настойчивее, отчаяние. И что-то в этом стуке было не от угрозы, а от мольбы, от предела человеческих сил. Арина нерешительно приблизилась к двери. Страх боролся с сочувствием, опасение с долгом медика, с простым человеческим инстинктом помочь тому, кто в беде. Открыв дверь, она увидела человека, покрытого снегом с головы до ног, словно саваном. Он был изранен, измучен, еле держался на ногах и явно находился на пределе сил. Глаза его, тускло блеснувшие в свете порога, не были глазами Валерия. Они не излучали злости, только боль и мольбу. И все же что-то в лице незнакомца, в этих чертах, показалось ей знакомым, болезненно знакомым, словно всплывшая из глубин памяти давно забытая фотография. «Входите». Арина отступила в сторону, пропуская его в дом. «Сейчас я помогу вам». И только когда незнакомец, сделав шаг вперед, начал оседать на пол, теряя сознание, она поняла, что непогода принесла к ее порогу не просто измученного путника, а, возможно, совершенно новый, непредсказуемый поворот в ее и без того непростой судьбе. В памяти есть воспоминания, которые врастают в тебя, как осколки стекла, и каждое движение души отзывается острой, пронзительной болью. Так было с Ариной, когда она, глядя на теряющего сознание незнакомца у себя на пороге, вдруг перенеслась мысленно на год назад, к самому истоку своих нынешних бед. Март тогда выдался промозглым, с унылой капелью, серым небом и скользкими обледенелыми тротуарами, покрытыми коркой льда. Как обычно, воскресное утро застало Арину в церкви Святого Георгия, небольшой, уютной церквушке, чудом затерявшейся среди безликих новостроек на окраине района. Этот храм стал для нее пристанищем после детдома, местом, где холодная пустота внутри, оставшаяся от потерянной семьи, наполнялась тихим, робким светом.
Не то чтобы Арина была истово религиозной, соблюдала все обряды и посты, но здесь, среди запаха ладана и тихого пения хора, она впервые ощутила принадлежность к чему-то большему, чем ее собственная, одинокая жизнь, плывущая по течению. Служба подходила к концу. Прихожане медленно расходились. Арина стояла у старой иконы, бережно прижимая к груди свою собственную маленький, потемневший от времени образ Богородицы в потертом серебряном окладе. Эта икона была единственной вещью, единственным вещественным доказательством, оставшейся от прежней, до детдомовской жизни, от родителей. Как она сохранилась в круговерти переездов, потрясений, в суматохе сиротской жизни, Арина и сама не могла объяснить. Возможно, сама Божья Матерь хранила свой образ для тоскующего сердца одинокой девочки. Какая дивная икона! Голос прозвучал так близко, так неожиданно, что Арина вздрогнула, выныривая из своих мыслей. Старинная, сразу видно. Намоленная. С такой силой, с такой историей. Рядом стояла пожилая женщина с аккуратно уложенными седыми волосами и внимательными, проницательными глазами, которые, казалось, видели насквозь. Простое, но добротное пальто с аккуратным воротником, старомодная, но изящная брошь на груди, все в ее облике говорило о былой обеспеченности и нынешней бережливости, свойственной людям старой закалки. «Спасибо». Арина невольно крепче прижала икону к груди. «Это семейное». «Я так и подумала», — женщина чуть склонила голову, словно соглашаясь. «В таких вещах живет память поколений. История. Редко встретишь сейчас молодежь, которая это понимает, ценит. Большинство променяют на дешевый блеск». Что-то в этих словах коснулось той потаенной части души Арины, что всегда тосковала по семейным корням, по связи с прошлым, по преемственности, которая оборвалась так рано и так болезненно. «Меня зовут Клара Игнатьевна», — представилась женщина, протягивая тонкую, сухую руку. «Я давно замечаю вас на службах. У вас такие добрые, светлые глаза. Очень искренние». Это был первый камешек, брошенный в тихую, спокойную заводь жизни Арины. Первая легкая, почти незаметная трещина в броне осторожности и недоверия, которую она выстраивала годами, защищая себя от боли. Они разговорились. Сначала на церковном дворе, под порывами пронизывающего ветра, а потом в маленьком, уютном кафе напротив, пахнущем кофе и свежей выпечкой, где Клара Игнатьевна, отпивая дешевый, но крепкий чай из тонкой чашки, поведала свою историю. Каждое слово ложилось аккуратно, будто мазок опытного художника, создавая картину, перед которой, казалось, невозможно было устоять, не проникнувшись сочувствием. 38 лет я преподавала географию, говорила она, помешивая ложечкой остывающий чай. Еще когда атласы были Советским Союзом. С большими, нерушимыми границами. Какие карты были? Загляденье. С такой точностью, с такой любовью нарисованные. А глобусы с выпуклыми горами, чтобы детки могли пальчиками потрогать Гималаи, Альпы, Кавказ. Вы, наверное, уже не застали таких чудес. Арина кивала. Хоть она и родилась уже после распада СССР, но такие глобусы еще были в детдомовских классах потертые, с выцветшими, но все еще выпуклыми континентами и горными хребтами. А теперь вот пенсия копеечная, на лекарства едва хватает, инфляция, жизнь дорожает не по дням, а по часам. Клара Игнатьевна тяжело вздохнула, глядя куда-то вдаль, сквозь витрину кафе. После смерти мужа. Он у меня фронтовик был, орденоносец, настоящий герой, тяжко стало совсем. В деревне дом имели родительский, старый, конечно, но крепкий, с русской печью. Сын говорит: «Мама, давай продадим его, купим в городе квартирку маленькую, поближе к больницам, к поликлиникам, к удобствам». Ну, я подумала и согласилась. Морщинки вокруг светлых глаз пожилой женщины углубились, собираясь в печальные складки. В голосе зазвучала горечь, неподдельная боль утраты. А нас обманули. Чистой воды мошенники. Взяли деньги все, что у нас было, и скрылись, растворились. В полицию обращались, все бесполезно. Разводят руками.
Так вот и остались с сыночком без крыши над головой, без ничего. Арина слушала эту историю, и сердце ее сжималось от сочувствия. История была до боли знакомой. Каждый день в медицинский центр поступали такие же обманутые пожилые люди с инфарктами и инсультами, сломленные не столько болезнью, сколько человеческой жестокостью и несправедливостью. «Валера мой, работящий мальчик», — продолжала Клара Игнатьевна, и нежность в ее голосе стала почти осязаемой. «На заводе трудится от зари до зари, рук не покладая. Но разве же на эти деньги снимешь что-то путное? Живем сейчас у дальней родственницы. В уголочке. Она болеет, кричит по ночам, спать не дает. Сыну выспаться некогда. А раньше как было? Свой колхоз, своя школа, все друг друга знают, помогают, в беде не оставляют». «Да, сейчас все иначе», – машинально кивнула Арина, понимая, что мир изменился необратимо. «При Советском Союзе такого безобразия не допустили бы», – убежденно произнесла Клара Игнатьевна, ставя чашку на блюдце. «Жилье давали бесплатно, работу гарантировали. Конечно, не все гладко было. Идеального ничего нет, но люди человечнее были, душевнее как-то». Она достала из потертой, старомодной сумочки пачку фотографий, перевязанных бечевкой. На пожелтевших, выцветших снимках молодая, но уже строгая учительница среди учеников, школьная доска с меловым контуром огромного Советского Союза, праздничная демонстрация с красными флагами. «Вот здесь я на конкурсе «Учитель года», 78-й, кажется». Она указала на групповой снимок, где среди других педагогов стояла, гордо выпрямившись, молодая женщина с такими же, как у Клары Игнатьевны, тонкими, интеллигентными чертами лица. А это мой Николай Степанович, светлая ему память. На этой фотографии статный мужчина в военной форме обнимал ее за плечи. Ордены блестели на груди. Улыбка светилась гордостью и счастьем. Каждая фотография была окном в другую эпоху, по которой Арина не могла тосковать, не застала, но которая почему-то вызывала щемящее чувство утраты. Словно украли у нее что-то важное. Может быть, корни. Преемственность поколений. Чувство причастности к чему-то большому. «А сын у вас где сейчас?» – спросила Арина, мельком глядя на часы. Обеденный перерыв подходил к концу, нужно было возвращаться в отделение. «На заводе». «Где же еще?» – вздохнула Клара Игнатьевна. «По 12 часов вкалывает бедный мальчик. И не юноша уже, за 40 годков, а все без своего угла, без семьи. Эх, такое время». На прощание она крепко пожала руку Арины, и в этом пожатии чувствовалась странная смесь хрупкости и силы. «Дай вам Бог здоровья, Ариша. Хорошая вы девушка, сразу видно, душа светлая, не испорченная». Еще 3 воскресенья они встречались после службы. Клара Игнатьевна рассказывала о прежней жизни, о трудностях сегодняшних, слушала немногословные истории Арины. Когда она узнала о детдомовском прошлом девушки, глаза ее наполнились слезами. «Бедная деточка, а я-то жалуюсь на свою судьбу. У вас и того не было, что есть у нас с Валерой общей памяти, корней, пусть даже горьких. Только казенные стены». Решение пришло как будто само собой. Неожиданно для самой Арины. В тот момент оно казалось ей единственно правильным, единственным возможным выходом из ситуации несчастных, обманутых людей. «Клара Игнатьевна, а почему бы вам с сыном не пожить у меня? Квартирка, конечно, маленькая, всего 1 комната, но на 3 хватит. Временно, пока не решите свой жилищный вопрос. Не мытьем, так катанием». Пожилая женщина заплакала, прижимая ладони к лицу. «Ариша, ангел вы мой. Неужто остались еще на свете такие люди? С такой широкой душой?» Первые дни были безоблачными, почти идеальными. Квартирка, словно ожидавшая настоящую хозяйку, преобразилась под руками Клары Игнатьевны. Появились кружевные салфетки на столиках и полках, расставленные с удивительным вкусом. Запах свежевыпеченных пирогов будил Арину по утрам, создавая иллюзию полноценной семьи. Даже